Вот с этой стороны тоже так же поставил на проволоку пружинку. Здесь кронштейн, здесь пружинка одевается. Сейчас смотрим, как тут сейчас стало. Тут сейчас вообще тишина, ничего не долбит. Отлично. Вот так пружинки помогает. Натяжки. И уже ничего не долбит. Тормоза сейчас прокатился. С той стороны посмотрел, нормально, как были, так и есть. Ничего не это. Никаких нюансов нету. Ладушки, вот как-то так. Всем удачи, не ломаться.